6 мифов про паровые камины. Для парового камина нужна какая-то волшебная специальная вода. Нет, для него нужна обычная дистиллированная вода. Паровой камин опасен для дома. Это совершенно не так. Паровой камин безопасен, его можно трогать. Паровой камин стоит дорого. Это совершенно не так. Несмотря на то, что это высокотехнологичное оборудование, оно доступно каждому. Вы точно себе можете его позволить. Еще 3 мифа в продолжении. Смотрите по ссылке.